Операции на щитовидной железе, независимо от сложности, могут привести к различным осложнениям. И одно из них – это нарушение работы голосовых связок из-за нарушения возвратного нерва. Как быстро восстановятся голосовые связки и что нужно для этого делать? Действительно, одним из осложнений при проведении операции на щитовидной железе является повреждение возвратного гортанного нерва, который приводит к нарушению работы связок, и у человека меняется голос. Что необходимо в таких случаях делать? Прежде всего, при проведении оперативных вмешательств на щитовидной железе выделяется возвратный гортанный нерв. Для того, чтобы не повредить этот нерв, который проходит в бороздке между трахеей и щитовидной железой, используется специальный инструмент, который позволяет контролировать сохранность этого нерва. Поэтому повредить его во время операции, в общем-то, достаточно сложно. И такие случаи достаточно редкие. Даже если произошло повреждение этого нерва, у больного возникает односторонний парез голосовой связки, что проявляется в нарушении голоса. Но наш организм устроен настолько мудро, что в течение 3 недель, месяца, максимум 3 месяцев голос человека восстановится полностью. Происходит перестройка структуры гортани, там определенные группы мышц напрягаются, определенные группы мышц расслабляются, и у человека голос восстанавливается. Известный случай — это оперная певица, которая потеряла свой голос еще в 20-х годах. Ну, это такие нашумевшие истории. Если даже возникло такое осложнение, пугаться не стоит. В большинстве случаев голос человека восстанавливается практически полностью. Кашель после операции – это тоже следствие повреждения нерва. Нужно ли его лечить, либо он пройдет самостоятельно? Очень часто кашель после проведения оперативного вмешательства не всегда является следствием перенесенной операции, поэтому наличие кашля у больного как до, так и после операции может являться признаком совершенно других заболеваний. В ряде случаев кашель обусловлен наличием отека мягких тканей шеи, что вызывает кашель. При каком-то прохождении какого-то времени отек в области операции уменьшается, и кашлевой рефлекс исчезает. Если поврежден возвратный нерв с 2 сторон, могут возникнуть трудности с дыханием? В случае, когда повреждены возвратные нервы с 2 сторон, могут возникнуть осложнения с дыханием. Это происходит вследствие того, что обе голосовые связки складываются, голосовая щель уменьшается, и возникает чувство недостатка воздуха. В таких случаях выполняется трахеотомия, то есть в трахее делается надрез, и туда вставляется трубка. Проходит некоторое время, после уменьшения отека тканей в области шеи голос и дыхание может восстановиться. В тех случаях, когда голос и нарушение дыхания не восстанавливается, проводят реконструктивные оперативные вмешательства на гортани. Надсекаются эти гортанные связки для того, чтобы проходило достаточное количество воздуха через голосовую щель. А головные боли, онемение конечностей, спазмы, судороги могут наблюдаться после операции на щитовидной железе? После проведения оперативных вмешательств на щитовидной железе могут наблюдаться судороги, могут наблюдаться чувство ползания мурашек в пальцах, на лице. Это является признаком повреждения паращитовидных желез. Эти паращитовидные железы находятся за щитовидной железой и бывает в количестве от 4 до 12. И не обязательно повреждение даже самой ткани паращитовидной железы, а достаточно только ее немножко травмировать, притронуться, как эта щитовидная железа перестает вырабатывать гормон, парадгормон, который регулирует уровень кальция,
и у вас в организме падает, снижается количество кальция, и возникают судороги. В таких случаях прием препаратов кальция, как внутривенно или в таблетках, приведет к тому, что судороги эти исчезнут. Если возникает транзиторная, временная вот такая гипокальцемия, в таких случаях больному назначают курс лечения, и оно проходит все самостоятельно. О чем говорят такие симптомы, как повышение температуры, отечность, синюшность в области шва? Наличие температуры, синюшность, отечность в области шва, краснота говорит о наличии инфекции в области послеоперационного рубца. В таких случаях больного должен осмотреть врач, даже провести ультразвуковое исследование, если это необходимо, и раздренировать рану, выпустить гной. Но такие случаи бывают крайне редки. Спайки могут образовываться? После удаления щитовидной железы в области ее ложа могут образовываться рубцовые ткани, которые тоже могут приводить к тому, что в рубцовую ткань попадает тот же возвратный нерв, попадает паращитовидные железы. Но нарушение голоса, гипокальцемия может возникать уже через какие-то отдаленные периоды, через месяц, два, три, через год после проведенной операции на щитовидной железе. А если говорить о косметических дефектах, как избавиться от шрама после такой операции, либо сделать его менее заметным? Хирург, когда оперирует на щитовидной железе традиционным способом, проводит разрез, это так называемый разрез по Кохеру в области шеи, по складкам шеи. Это приводит к тому, что этот шрам становится малозаметным. Для того, чтобы он был еще менее заметным, хирурги выполняют наложение косметического шва. И тогда этот шрам становится еще менее заметным. Но все равно, если присмотреться, можно увидеть этот шрам. Для того, чтобы его не было видно практически совсем, современная фармацевтическая промышленность выпускает специальные мази для лечения шрамов. И в раннем послеоперационном периоде использование этих препаратов, этих мазей, это Dermatix и Contratubix. Применение этих мазей приводит к тому, что разрастание рубцовой ткани в области рубца, шрама, становится малозаметным. Ролик о симптомах заболевания щитовидной железы можно просмотреть, нажав на планшетку, расположенную слева. О том, что представляют собой узлы щитовидной железы, можно узнать, нажав на правую планшетку. Если вы хотите первыми узнавать о новинках нашего канала, жмите на кнопку «Подписаться» внизу экрана.